Уважаемые пассажиры, это подкаст «Анна под поездом». Скорый поезд Сильвия Плат отправляется с первого пути. Желаем вам приятной поездки. Прошлый эпизод завершился описанием странного телефонного звонка в доме Хьюзов. Это событие стало началом новой главы в жизни Сильвии Плат. В этой части я расскажу о той, чей голос раздался в телефонной трубке. Вместе мы попытаемся понять, как судьбы Плат и этой женщины пересеклись, и почему конец жизни обеих был так трагичен. После переезда в сельскую местность Сильвия и Тед решили сдать свою лондонскую квартиру. Ее захотела арендовать супружеская пара Вейвиллов, 26-летний Дэвид и 34-летняя Ася. Они работали копирайтерами в рекламных агентствах, а Дэвид также писал стихи. Им сразу приглянулись Хьюзы, и пары пригласили друг друга на ужин. Сильвия описала Дэвида как милого молодого канадского поэта, а Асю как его очень привлекательную и умную жену. В мае 1962 года Сильвия и Тед провели выходные в загородном доме Вейвиллов. На ужин Ася пришла в оранжевом шелковом платье с ярким макияжем. В тот же вечер Сильвия предстала в своем обычном комфортном образе. Свой стиль она шутливо называла «хаусфрау» – домохозяйка по-немецки. В то время Плат предпочитала носить джемперы поверх рубашек, а ее длинные каштановые волосы часто были заплетены в косу вокруг головы. Затем Хьюзы пригласили Вейвиллов к себе. Сильвия заботливо составила меню для первого вечера. В него вошли тушеная говядина, ароматная кукурузная похлебка и нежный имбирный хлеб. Хотя Ася наслаждалась обществом Хьюзов, ее впечатления о доме были крайне смешанными. В своем дневнике она описала его как пахнущий дохлой кошкой, очень уединенный красный дом, обставленный по-детски. Однако позже, в знак благодарности за теплый прием, Ася подарила Сильвии гобелен, о котором Плат ей говорила. Во время ужина Ася сказала, что ей приснилась гигантская щука. Этот сон вызвал особый интерес у Теда, который пару лет назад написал стих «Щука». Неизвестно, знала ли Ася об этом стихотворении. Если нет, то это было слишком удачным совпадением. Как позже вспоминал Тед, в этот момент он влюбился в Асю. Сильвия и Дэвид беседовали, пока Ася и Тед были на кухне. Вдруг разговор прервался. Сильвия всплеснула руками и сказала: «Я скоро вернусь». Она ушла в дом, но долго не возвращалась. Весь оставшийся вечер она молчала. Настало время прощаться, и Хьюзы отвезли Вейвиллов на вокзал. Как только Сильвия и Тед скрылись из виду, Дэвид услышал от Аси: «Тед поцеловал меня на кухне, и Сильвия это видела». Это признание не вызвало у Дэвида дополнительных вопросов. Он решил, что это был всего лишь флирт. В июле в доме Хьюзов раздался звонок, который перепутал все карты. Ася пыталась изменить голос, но Сильвия узнала ее, и это вызвало серьезный конфликт между супругами. В результате Хьюз переехал в Лондон. Несмотря на инцидент, в сентябре Тед согласился поехать с Сильвией в отпуск в Ирландию. Через 3 суток после прибытия он сообщил жене, что на пару дней поедет охотиться на тетерева с подругой. Однако в назначенный день Тед так и не вернулся. Сильвия ждала его до вечера, а затем уехала домой. Там она нашла письмо от Хьюза с ирландской маркой. В нем говорилось, что он задержится на охоте еще на неделю или 2. Сильвия была сбита с толку, она не могла понять, где находится ее муж. На самом деле, телеграмма была уловкой. Он покинул Ирландию в тот же день и отправился с Асей в Испанию, туда, где провел медовый месяц с Сильвией 6 лет назад. Через месяц Тед вновь вернулся к Сильвии. Хьюз признался в своем романе с Асей и рассказал, что давно искал возможность оставить Сильвию, так как чувствовал к ней ненависть.
Плат писала, что Хьюз называл ее ведьмой и говорил, что она ему надоедает и душит. Она также утверждала, что он жестоко издевался над ней, делая намеки на то, что если бы она повторила свою попытку ухода из жизни в 1953 году, ему было бы легче. Спустя 10 дней Тед уехал и на протяжении 2 месяцев не виделся с Сильвией и детьми. Ее жизнь круто изменилась. Сильвия стала пропускать приемы пищи, начала курить и страдала от бессонницы. У Плат возникали параноидальные фантазии о необходимости возвращения в США. Там, по ее представлениям, ей пришлось бы работать официанткой, а ее детей отправили бы в приют. Лишь четкий распорядок дня помогал ей сохранять равновесие. Утром она писала, завтракала с детьми, а вечером встречалась со знакомыми. Также несколько раз в неделю Плат занималась верховой ездой. В итоге она наняла няню для детей. «Я не срываюсь, когда рядом есть кто-то еще», – писала она своей матери. В этот тяжелый период давняя наставница Плат, миссис Праути, настоятельно советовала Сильвии переехать на зиму в Лондон и нанять адвоката по разводам. Судьба будто решила подарить Сильвии небольшое утешение в тяжелые времена. Плат нашла в Лондоне квартиру, в которой жил Уильям Батлер Йейтс, один из ее любимых поэтов. В день подписания договора аренды на 5 лет она открыла книгу Йейтса, и ее взгляд упал на строки: «Принеси вино и пищу, чтобы придать себе сил и смелости, а я приготовлю дом». После переезда Плат сосредоточилась на создании сборника стихов «Ариэль». Для спальни Сильвия выбрала белые, желтые и черные тона. Их она назвала шмелинами. Эти цвета не только поднимали ей настроение, но и напоминали об отце, который изучал шмелей и пчел. Остальные комнаты она оформила в синих тонах, отчасти потому, что знала, этот цвет не нравится Теду. Английская зима 1962 года вошла в историю как «большие морозы». Она стала самой холодной за последние 200 лет. Трубы лопались, отключения электричества стали обыденностью, а в магазинах быстро кончались свечи. Темза замерзла, и Англия 2 месяца была засыпана снегом. Сильвия, Фрида и Николас постоянно боролись с гриппом и простудами. В темноте, озаренной лишь пламенем газовой плиты, она готовила ужин, укутывая детей в зимнюю одежду. Лондонская квартира, которая поначалу казалась убежищем, превратилась в источник новых проблем. На свежевыкрашенном потолке появилось пятно от протечек, а обои отклеивались. Риэлтор предложил Сильвии каждую ночь затыкать канализацию и обогревать трубы с помощью свечей. Это привело к тому, что вода просочилась в квартиру соседа, Тревора Томаса. Он еще сыграет важную роль в нашей истории. Так прошли месяцы, наполненные мрачной романтикой и тяжелыми испытаниями. Каждый новый день приносил с собой новые проблемы. Изоляцию Плат усугубляло отсутствие телефона в квартире, ведь в США у нее оставалось много друзей и родственников. Чтобы сделать звонок, ей приходилось вместе с детьми пробираться через сугробы к ближайшей телефонной будке. Профессиональные неудачи также добавляли стресса. 2 американских издательства не допустили к печати ее роман. Остановка «Последние дни». Стоянка поезда 10 минут. В последнюю неделю своей жизни Сильвия Плат переживала глубокий кризис. 3 февраля она пригласила Хьюза на обед. Это была одна из их последних встреч. Тед оставался с ней до 2 часов ночи. Плат читала ему новые стихи. Он отметил, что они давно не проводили время так хорошо. В дневниках он написал, что Сильвия плакала, когда он играл с Фридой. На следующий день Плат позвонила ему и просила пообещать покинуть Англию. Хьюз был озадачен резкой переменой ее настроения
и говорил ей об отсутствии средств для переезда. Однако в итоге неохотно согласился. В тот же день Сильвия написала свое последнее письмо матери. В нем она признавалась: «Я никому не писала, потому что чувствую себя немного мрачно. Потрясение позади, я вижу конец всего этого, но переход от счастья материнства к одиночеству – это совсем не весело». Последние стихи Сильвии отражают трагическую борьбу между ее желанием жить и желанием уйти. Утренние часы, посвященные писательству, возможно, давали ей временное облегчение, но остальной день приносил только усталость и отчаяние. 5 февраля Сильвия написала последнее стихотворение «За краем», которое можно рассматривать как предсмертную записку. Эта женщина достигла совершенства. Ее мертвое тело несет улыбку свершения без тревоги. Иллюзия греческого свободного выбора стекает по складкам твердой туники, а босые ноги твердят: «Мы дошли. Все». Плат обратилась за помощью к друзьям, семейной паре Беккеров. Вместе с детьми она жила у них некоторое время. Также Сильвия связалась с доктором Хордером. Он прописал ей антидепрессанты и предупредил, что действие медикаментов начнется лишь через несколько недель. Также он часто навещал ее. Позже врач пришел к выводу, что назначенные лекарства не помогают, и он решил госпитализировать Плат. Но Хордеру не удалось найти для нее место в приличных лечебницах. В итоге он договорился, чтобы утром 11 февраля к ней зашла медсестра и проведала. Врач рассчитывал, что до этого времени она останется в окружении друзей. В эти же дни Сильвия вновь встретилась с Тедом и сообщила ему о желании отменить развод. Тед согласился, однако его сердце было занято другой – Асией, с которой он не собирался расставаться. После их встречи Сильвия казалась веселой, хотя была немного растеряна и вяло отвечала на вопросы. Беккеры и их горничная вынуждены были ухаживать за детьми, поскольку Сильвия оказалась отстраненной и почти не обращала на них внимания. В воскресенье, 10 февраля, Сильвия внезапно объявила, что чувствует себя значительно лучше, и решила вернуться домой. Незадолго до полуночи сосед Плат, Тревор Томас, услышал звонок в дверь. За порогом, словно в трансе, стояла Сильвия. Ее речь была нечеткой. Она попросила несколько марок, утверждая, что ей срочно нужно отправить письма в Америку. В ответ на это сосед сказал, что почта давно закрыта, и не лучше ли ей дождаться утра. Сильвия не отступала. Она предложила соседу деньги за марки, но он не хотел их брать. Однако Плат сказала, что будет нечиста перед Богом, если он их не возьмет. После ее ухода Тревор заметил, что свет в коридоре не погас. Через некоторое время он решил посмотреть в глазок и увидел, что Сильвия все еще там, хотя после их разговора прошло около получаса. Он предложил ей зайти в квартиру или вызвать врача, но та отказалась. Тревор посоветовал ей лечь спать и закрыл дверь. Он слышал, что она вернулась в свою квартиру. Где-то между 4 и 8 часами утра 11 февраля Сильвия тихо вошла в комнату своих детей, оставила там печенье и кружки с молоком, укутала их в одеяло. Это был последний акт материнской заботы. Во всех комнатах, кроме кухни, Плат открыла окна. Также она закупорила все щели в дверных проемах. Затем открыла на кухне газ, опустилась на колени, соорудила нечто вроде подушки из ткани и положила голову в духовку. Она знала, что медсестра должна прийти утром. Возможно, Плат надеялась на спасение или же положилась на волю судьбы. Медсестра пришла в 9 утра и позвонила в дверь.
За ней раздавался детский плач. Она и вызванный кем-то из соседей слесарь почувствовали сильный запах газа. Они открыли дверь и принялись проветривать помещение. Затем перенесли тело Сильвии в гостиную, где медсестра безуспешно пыталась провести реанимацию. Дети замерзли и плакали, но в целом они были в порядке. Тревор, сосед Сильвии, проснулся только в 5 часов вечера. У него болела голова, и его тошнило. Он отправился на работу, чтобы извиниться перед начальником за прогул. По дороге домой он узнал о трагедии. Тревор понял, что он тоже отравился угарным газом. Патологоанатом обнаружил на лбу и затылке Сильвии необъяснимые кровоподтеки. Ее кровь была ярко-розового цвета. Это верный признак серьезного отравления угарным газом. В легких Плат также нашли несколько кровоизлияний. Эта трагедия оставила неизгладимый след в жизни всех, кто был связан с Сильвией. На следующий день после смерти Плат Хьюз посетил похоронное бюро. Тело Сильвии лежало в конце пустой комнаты, где слабо пахло гниющими яблоками. Плат выглядела исхудавшей и была одета в платье с глубоким вырезом. Ее лицо было серым и восковым. Когда Хьюза спросили, открывать ли гроб на похоронах, Тед ответил: «Нет, она выглядит не так, как раньше». Он обвинил в ее смерти публикацию этой проклятой книги под стеклянным колпаком, а также аллергическую реакцию на антидепрессанты. Сильвия однажды говорила, что хотела быть похороненной на кладбище рядом с домом своей мечты, в Корт-Грин. Но Тед настаивал, что она любила западный Йоркшир, поэтому он решил похоронить ее рядом с домом своих родителей. Для могилы Хьюз выбрал серый мраморный камень с эпитафией. Даже среди яростного пламени можно посадить золотой лотос. Строки, которые Тед часто произносил с Сильвией в моменты депрессии. Позже надгробие неоднократно подвергалось вандализму. С него то и дело пытались стереть фамилию Хьюз. Эмоции матери Сильвии, Аурелии, были настолько сильны, что она не смогла приехать в Англию. Из друзей Плат в Лондоне присутствовали только Беккеры, но брат Сильвии Уоррен и его жена приехали на похороны. Они предложили взять детей, Фриду и Николаса, на воспитание, но Тед не согласился. На поминках он выглядел мрачным и говорил: «Все ее ненавидели», а позже добавил: «Это была смертельная битва. Один из нас должен был умереть». Поскольку Сильвия не оставила завещания, Тед получил все права на ее произведения. Он продал некоторые работы с большой прибылью. Хьюз нашел издателя для последнего сборника стихов Сильвии «Ариэль». Она оставила его на столе вместе с оглавлением. Однако Тед изменил порядок стихов и исключил те, которые изображали его в невыгодном свете, а также добавил другие стихи. Несмотря на это, сборник «Ариэль» ждал оглушительный успех. Он принес Сильвии посмертную славу. Также в 1982 году Плат получила Пулитцеровскую премию за книгу, названную просто «Сборник стихов». Дети Плат и Хьюза узнали о настоящей причине смерти матери в подростковом возрасте. Это открытие было для них шокирующим. До этого момента детям говорили, что Сильвия умерла от пневмонии. Фрида и вовсе узнала правду от одноклассницы в школе-интернате, когда та читала под стеклянным колпаком. Остановка судьба Аси и детей. Стоянка поезда 5 минут. После того, как Сильвия ушла из жизни, Ася стала центральной фигурой в жизни Теда и его детей. Когда кто-то попытался выразить ей сочувствие по поводу смерти Плат, Ася удивилась.
Почему я должна чувствовать себя ужасно? Я тут ни при чем. Спустя пару дней после трагедии друзья Теда навестили его в квартире Сильвии, чтобы выразить соболезнования. Они обнаружили, что Ася теперь живет там, спит в постели Сильвии и изучает ее личные бумаги. Так Ася нашла негативные заметки о себе в дневниках Плат, а также прочитала рукопись нового неоконченного романа. В основе сюжета была неверность мужа и развод. Ася была возмущена тем, что в романе она изображалась как холодная, бесплодная женщина, в то время как Сильвия представляла себя женщиной, полной стихов, удовольствий и детей. Ася сравнивала себя с покойной Плат, ощущала себя неполноценной в тени ее таланта. Также Тед продолжал поддерживать связь с матерью Сильвии и часто выражал свою любовь к покойной жене. Отношения с Асей он описывал как временное безумие, утверждая, что никогда не женится вновь. После рождения их общей дочери Шуры отношения между Вэвилл и Хьюзом прошли через множество изменений. До Аси дошли слухи об изменах Теда. Они то сходились, то снова расставались. Однако в последние месяцы Хьюз сильно отдалился от бывшей возлюбленной. Их история завершилась в марте 1969 года, когда Ася добровольно ушла из жизни. Она использовала тот же метод, что и Сильвия, но Вэвилл забрала с собой дочь Шуру. После этих событий Тед Хьюз столкнулся с обвинениями в том, что он виновен в смерти Аси. В том же ранее его обвиняли в связи с гибелью Сильвии. Несмотря на это, Хьюз редко публично комментировал эти трагедии. Он предпочитал выражать чувства через творчество. В то время как Тед сталкивался с волнами критики, его дети искали свой путь в жизни. Сын Хьюза и Плат, Николас, большую часть жизни провел на Аляске. Там он получил докторскую степень и стал ведущим экспертом по экологии речных лососей, хариусов и форелей. Страсть к природе передалась ему от отца. Они любили рыбачить вместе. Николаса ценили не только за научные достижения, но и за разнообразные хобби. Он увлекался керамикой, столярным делом и кулинарией. Как и Сильвия, он боролся с депрессией. Несмотря на профессиональные успехи и множество увлечений, он, к сожалению, добровольно ушел из жизни в 2009 году. Ему было 47 лет. Его смерть поднимает вопрос о том, какую роль генетика играет в психических заболеваниях и предрасположенности к депрессиям. Фрида Хьюз, дочь Сильвии и Теда, прославилась художественными талантами и писательским мастерством. Сейчас она живет в Уэльсе вместе с 14 совами, 5 шиншиллами, стареющим хорьком, питоном, 2 хаски и вороном. Только в середине нулевых Фрида начала давать больше интервью, в которых она делилась своими мыслями о жизни и отношениях своих родителей. Она всегда была близка с Тедом, поэтому защищала его от нападок. Фрида описывала Сильвию как ревнивую женщину с тяжелым характером, а ее стихи называла актом мести. Она утверждает, что Тед убрал некоторые стихи из сборника «Ариэль» не из желания подавить голос Сильвии, а чтобы защитить ее литературное наследие и предотвратить ущерб ее репутации среди читателей. Фрида активно стремится восстановить доброе имя Теда, представляя его действия в более позитивном свете и призывая к переоценке его роли в жизни их семьи. Остановка финал. Стоянка поезда 5 минут. Сильвия Плат столкнулась со множеством социальных ожиданий и личными требованиями к себе, поэтому провела свою жизнь в постоянном стремлении к совершенству. Таким способом она пыталась заслужить любовь и признание. Она чувствовала, что должна постоянно превосходить саму себя в карьере, литературе, в роли жены и матери. Эта бесконечная гонка оказалась изнурительной и губительной. Последний год ее жизни был особенно тяжелым.
Но в это время она создала некоторые из своих наиболее значимых произведений. Этот период творчества был отмечен эмоциональной свободой. Плат потеряла надежду на исполнение своих желаний в рамках традиционной жизни, но она нашла в себе силы выразить глубочайшие чувства и переживания по этому поводу в литературе. Ее решение уйти из жизни можно объяснить множеством причин. Сильвия долгое время страдала от депрессии, столкнулась с большими трудностями в личной жизни, а также не переставала требовать от себя невозможного. Плат прожила всего 30 лет, но оставила после себя множество рассказов, стихов и роман. Можно попробовать найти ответы в них. На этом мы завершаем наше путешествие в жизни творчества Сильвии Плат. На разных станциях мы узнали ключевые моменты ее биографии, переживали вместе с Сильвией взлеты и падения. Надеюсь, вы будете вспоминать эту поездку, и она вдохновит вас на размышления. При подготовке подкаста я изучила жизненный путь Аси Уэвилл, но включила в эту часть лишь немного из того, что мне удалось найти. Поэтому через некоторое время на Boosty появится видео о ней. Предлагаю подписаться на меня на этой платформе, чтобы не пропустить выход ролика. Пока что я не стала делать ежемесячную подписку. После выхода этого дополнительного эпизода вы сможете купить его и посмотреть. Об Асе практически нет информации на русском языке, поэтому я собрала ее подробную биографию из разных англоязычных источников. Напишите в комментариях, если вам было бы интересно послушать историю ее жизни. Спасибо, что были со мной, а также оставляли приятные отзывы. Это помогло мне не бросить проект. Ну а впереди еще выпуск об Энн Секстон, американской поэтессе, писательнице и подруге Сильвии Плат. Увидимся на следующей станции.